Тебя как зовут-то хоть? Меня опять. Пиздишь. Как звать на самом деле? Бородач. Бородач? Пиздобол ты, бородач. Братух, чеканты, пошел нахуй. Охуел, что ли, ёпта? Блядь, ты всех нахуй ебал, ёб швабры, блядь. Ивановны нахуй. А что ты делал вчера вечером? Хуй дрочил, блядь. Точно? Бля, ебать ты выглядишь, нахуй. Чё, офник? А? По секрету скажи. Гастратик, блядь. Гастратик? Не, я гастратик. А сколько тебе лет хоть? 28. Пиздишь. Точный ответ. Где вчера вечером был? Я выебу тебя на фоне гаражей. Вечером где был? Вечером, блядь, где? Вот этот меня пидор бил, нахуй. Драчки. Вот это тебя бил, да? Мы, короче, расчехлились, нахуй, в драчку пошли, блядь. Наркоту передают, блядь. Наркоту передают. Давай сюда. За кадром. Сколько тебе лет? Слушай, сколько ты сказал тебе лет? Мне 28. Ты до этого говорил 15. Чё ты запизделся? Ну чё, 28, блядь. Старею, нахуй. С башки, ёб, чё. Понятно. Ну ладно, так, тебе удачи, ёб, бородач. Давай, до свидули.